Дима записывает. у нас формат такой, что наша социальная 60 лет и есть товарищи в и Мы делаем всякие такие микроотчеты, в блоге, в интернете, она только не какая такая реклама. Можно потом будет на Ютубе. Выложено, наверное, и вы можете потом это посмотреть, еще что-то, где у вас не было. То на Это очень важно. Ну и потом это как бы нам большой плюс делать для нашей карьеры в будущем, потому что мы вечно не будем студентами, а хотим чего-то большего. В двух словах организации. Есть студенты по всему миру. Там более ближе находятся, они могут с тобой общаться. Есть Украина, которая не входит, организм как с Польшей. И мы часть идем в переписку, в видимся контактами, какой-то базой, какой-то а, опытом. У них там больше сейчас на работу, которую они у нас подтянут, просто бы, освещают. Как бы, а, а, то есть можно в этой ассоциации общаться, получать какой-то опыт. Практиковаться английскому языку, немецкому, странам, которые представляют академию наук. И можно идти куда то арку, э, перебить Потом, Если есть надобность, можно ездить в гости. Они вас сразу приглашают, э, встречают, организуют ну, массовую э, организацию. такие вот культурные визиты. Сегодня было возвышены там детства, Евро, там еще что-то. Пожалуйста, приглашайте ребят с Еврая, откуда сюда приезжали. И это был доступ, потому что они хотят больше нас познать, куда приехать, что узнать, как вы имеете. К нам приезжают с Италии, в других странах, сейчас в Польше хотят ехать в гости и показать им тоже вот. Позитивно, как бы хорошо, когда-то сходить с работниками. Студенты живого украинского округа? Ну, конечно. Студенты, музеи и студенческое общение — очень важно между нами. Отзыв к этому подмечаю. Идея вообще Евразии, она была создана еще до начала первых церкви, когда Евроинтеграция То есть это есть разные направления. Она поддерживается в Европе разными организациями. У есть свои спонсоры. У нас украинцы. По ЗАГСу спонсоров нету, но с европейской стороны просто, но с мы полностью вернемся, как член ассоциации, и, соответственно, мы можем приезжать к ним в гости, они нас принимают, там, кормят, ходят, есть какие-то моменты, что тут прописаны, и наоборот, мы их можем приглашать. В разных моментах, правда, Постоянно приходит переписка, есть интернет-ресурсы, можно почитать, в течение двух лет ведется переписка, копия писем отправляется в группу. Кому интересно, он зайдет, почитает, что английский. Знаете, да, как он там английский? Ну, да, вот, ну, отлично. Почитайте, посмотрите, где какие мероприятия были. Ну, недавно было в Испании. В Испании место называется раз. Вышли в дома, да. А потом очень что может быть интересное для контактов э, в будущем, то есть это же каких-то знакомых иметь, когда вы приходите на работу, э, вы же будете работать, мы тоже где-то будем работать, э, иметь какие-то контакты, которые вы должны в будущем. Люди, которые в Европе идут, они знают, что они будут специально на они будут знают, сколько он получит за зарплату и почему это ему надо. И почему он взял и, соответственно, когда он приходит на работу, там уже есть представители ассоциации прошлый И они как-то друг другу помогают, я говорю, такой американский фильм университета в университете, этот как, как раз такой есть. Да, я еще буду себя для себя да мы тренируемся. У нас вообще сегодня раз в неделю это что или два раза в неделю с вечерами, мы с собой учаемся и в разных местах. Вы у нас как бы участки Магнит, компьютер, переноска, электрический компьютер, а интернет. А да. Еще есть момент очень важный. Мы просто как бы, не совсем знали, как программисты записываемся, но обычно у нас есть, можно сейчас посмотреть, эти два раскади и все группы, кто есть, мы можем сразу с ними общаться. Не только, чтобы у нас слышали, да, там я рассказал, ок, открыли, посмотрели, там есть какой такой разговорник, привет, если это запланировано, -то, то может быть какая-то группа, нельзя. А еще на английском, можно на немецком, ну, кто знает, еще у нас есть одна проблема. Одна проблема в нашей ситуации у нас есть такая структура, там, и мы хотим найти президента, но человек, которые узнали, хотя бы не один английский, а более чтобы он а, просто как бы представлял нас, него для его. И если у кого-то есть какие-то серьезные ну, желания, требования к президенту, первая Айда, то, пожалуйста, на телефон. Да, телефон поднять и чтобы на немецком языке, или на английском, или на русском, или на каждом, за и, соответственно, перейти. Чтобы быть мобильно, есть на связи. Да, Como поддержка, мы допустим, допустим, были в разных посольствах, как бы посольство этим драмам, по этим всяким критериям, спасибо, что сейчас мы на предприятии. А мы И вертолеты. так, так, самое что они готовы тоже содействовать. Здесь есть, есть, где Европа, как мы понимаем, есть, но вот они Они говорят, мы готовы автобус, плюс еще кто-то там вас туда посадить, следить, показывать, в принципе, посольства готовы. И, наверное, не другие тоже Это тоже такие моменты, которые нужно взять и это как бы за Еще Можно додать, что Италия была в Украине в в Крыму, в Той час ми розвивалася дуже сильно. У нас за рік було близько 40 чоловік учасників. Тоді відбувався конкурс, який проводився в Європі, і українці знайшли там перше місце, після того спонсор Rolls-Royce запросив українців на практику туди. Тобто це все реально і ні. Ну я можу не сервіація. Это Евразия, это более Ну, Все равно. Вообще никак, мы понимаем, мы не как бы вы понимаете, мы технолей. С другой стороны, у нас есть минус на а то, что мы больше чем, очень какие-то технические моменты, мини-гуманитарные. Да, это тоже нас где-то очень хорошо развивает. Второе образование надо думать, где-то за негуманитарное. Також гуманітарної спеціальності, тобто він, фонарь, нічого тобто, вище, вона відповідає за нас на європейському рівні. Завдяки тому, що знає тільки європейську мову, але оскільки вона працює, часу зараз небагато, тому треба замінити її, оскільки. оскільки, оскільки Я так думаю, организаций, от коллективных организаций. Гуманитарное задание, это было более... я вижу, каждый второй видит себя на этом месте. И вот этот конкурс устраивает. Да, это, этот конкурс, это было бы супер, потому что на самом деле поехать в Европу, это, бесплатно.